В гостях у марафона командир штурмового взводу батальйону Айдар, сержант Григорій Півоваров. Вітаю вас, пане Доброго Григорію. дня. Айдар був сформований ще у 2014 році. Чому ви прийшли саме у цей, у цей підрозділ? Е по-перше, я вибачу, що я буду розмовляти російською, так як я сам родом з України, і мій український дуже поганий, поэтому буде відповідаю на російському. Але українську розумієте? Українську я розумію дуже файно. Айдар був батальйон територіальної оборони 0624. я в Айдар тогда вместе з побратимом, які були знайомі на Майдані. Це був італіянець командир золотої роти батальйону Айдар. Нажали на 32-го блокпосту. Он загинув, коли в рятувалі він нацгвардію. А после його смерті пішла точка, невозврата, и і я продовжував служити. Угу. Ну ви є громадянином Ізраїлю, так і так. у вас навіть позивний? Мой позивний єврей. Как я нікуди нічого не скривав і особливо я за це сильно тримався, тому що російська пропаганда рассказывала, що ми тут такі плохие, там фашисти і різне другое. Так от смотрите, я єврей, я служу в батальйоні, который полівають грязі, но ми самі знаємо, як осквернити ідеальну структуру, Полей на неї грязь. Ну а чому зараз ви тим не менш в Україні допомагаєте нам боронити свою свободу, нашу свободу, але ж ви громадянин Ізраїлю? Во-первых, приехал в Украину, я приехал просто помочь ребятам на Майдане. Мой друг был медиком, и я это решил. Но прожив тут немного, я влюбился в эту страну, мне понравилось. А чтобы жить и доказать, что ты гид на этой стране, ты должен отдавать максимум себя, плюс, когда твоя краина в огне, ты единственный шаг, что может сделать. А за що любите Україну? Що вам? за все, я не знаю. Тут є своя магія, своя особливості, Тут народ ідеальний, тут природа хороша, тут обстановка. І плюс, що Україна это символ свободи. Якщо заглянуть глубоко в историю, всегда український народ показував свободу, всегда показывал ідеали чистоти. І я і а тут. ким захоплюєтесь в історії от України, якщо брати історію України, чиї у вас куміри? Кумірів дуже багато. Це можна починати з періоду козаків, як Іван Цирков, Богдан Хвільницький, Багун, визвольні змагання это Атаман это Нестер Махно, Холодний Яр. Тобто Понят... Я очень хорошо знаю історію. Якщо ми будемо про це говорити, нам одного ефіра не хватить. Ви пройшли усі гарячі точки, багато. Де побували. Чи буває вам страшно і як переборюєте це відчуття? Ну, ми побували, почали ми повномасштабну війну в Старогнатовці. Получається, ще перший день ми тримали оборону. Це, це яка область? Це під Волновахою. Мы держали оборону, мы даже в обед звонили семьям, друзьям, подругам и говорили, мы дали им люлей, мы побеждаем. И получаем приказ, вам, вас обошли фланга, выходите. Тогда наш командир вывел нас очень грамотно с окружения, какой-то божий щит нас защищал, потому что подбили нашу технику, нас накрыли градами, с нами еще были ребята с других подразделений. И как-то мы все вышли, вырвались на Анадоль, стояли с автоматами на танке. Потом отошли в какое-то село. Оказалось, что мы остались один танк и 40 человек. И наш командир, тогда он был командиром взвода, сейчас он командир роты, позывной хук, просто дал команду сесть на танк, и через вражеские позиции мы просто в наглую проехали, вывез. Нас уже ребята похоронили. Оттуда нас кинули под Мариуполь. Тогда наши ребята забаранили в Оху или Жога, как его называют, командира Спарты. А оттуда опять и на Донеччину. И в итоге мы тут закрепились под угледаром. Там э, два раза мы брали эту Павловку, держали очень жёсткую оборону и под конец августа нас кинули на Кадему. С Кадемы оборона Бахмута, где и находится наш подраздел до сих пор. Які події цієї великої війни у вашій душі назавжди? От що залишиться з вами? Э, ну, до останніх днів. Подій дуже багато. Больше всего меня то, что удивило, это наши вот молодые ребята. У нас были бои, что мы, те, которые уже служим долго, имеем опыт, смотрели на них, вы боретесь как левы. Это просто блин, было удовольствие. То, что останется, это как наши командиры играют с противником, как они строят тактику, как мы используем именно вот то, что вот у украинцев в душе. Потому что украинец, он рабочий человек, но когда приходит война, нас нет равных. Используют каждый маневр, каждый патент. Здесь подойти так, здесь отойти так, здесь обойти, здесь хитрости, и вот это вот останется просто. Всегда останется памяти побратимов, тех, которые уже не с нами, и некоторые положили жить, и благодаря их смертей мы смогли выполнить задачу, ребята живы. А так ми сподіваємося, що війна закінчиться завтра і ми почнемо будувати нашу вільну країну і жити далі. Я бачу у вас багато нагород на вашому одязі воєнному. Зараз це ну, вот, орден за мужність. А так виходить, участник учасник, участник війни, це орден Второї роти, знак батальона Айдара, що ще в 14-му. хрест нескоренных, и защитник вечизны, и медали ОС от Кравченко. А для вас наидорожчее, из... Для меня наидорожчее это был вот этот вот значок. О, потому, маленький, ж... да, да? Маленький, потому что в 2015 году я не был в Айдаре, я был 93-й в правом секторе. И когда мне говорят, заедь в Киев, тебя кое-что ожидает. Я вижу маленькую книжечку, подпись от первого комбата. Потому что я ну, не считал, что я там супергерой. Как бы в 14 м я не так сильно, как многие себя проявлял. Но я так понял, что командование решило по-другому, и для меня это было очень приятно. А что такое братство Айдару? Это то же самое, как казачье братство. мы не называем себя казаками, мы не кидаем там великие слова, мы не строим там... Мы просто помогаем друг другу, поддерживаем. Мы всегда беспокоимся о наших ребятах, которые были уже не служат, ребята, которые ранены. Стараемся, чтобы боец ни в чем ее не нуждался. Благодаря нашим командирам, нашим побратимам, мы постоянно как это, заботимся о ребят. Даже если парень в госпитале или туда-сюда, тебе что-то нужно. Стараемся стараемся перевести его в, в, в лучший госпиталь, стараемся делать ему больше поможет. Это да, тоже волонтерка, ребята попадают, чтобы они не сталкивались с бюрократией. И вообще, как бы, дбать друг о друге, потому что кто, если не мы? Дякую вам, пане Григорію. Нагадаю, що в гостях сил вам і нашої підтримки завжди розраховуйте на неї. В гостях марафону командир штурмового взводу батальйону «Айдар» сержант Григорій Пивоваров був. Ну, а ми продовжуємо наш марафон.